стояли у Москвы реки. Теплый ветер платьем шелестел. Почему-то вдруг из-под руки на меня ты странно посмотрел. Так порой на чужих глядят. Посмотрел и улыбнулся мне. Ну какой же из тебя солдат? Как была ты права на войне? Неужели спала ты на снегу, автомат пристроив в головах? Понимаешь, просто не могу я тебя представить в сапогах. Я же вечер вспомнила другой. Минометы били, падал снег. И сказал мне тихо, дорогой, на тебя похожий человек. Вот лежим и мерзнем на снегу, будто и не жили в городах. Я тебя представить не могу в туфлях на высоких каблуках.